Привет, друзья! Меня зовут Стефа, и я люблю рассказывать страшные истории. Пугаю маленьких котят. Хотите послушать одну из них? Тогда поехали! Два путника решили укрыться в заброшенном доме от сильной метели. Войдя в дом, гости заметили камин и растопили его, чтобы согреться. Дом быстро нагрелся, но вместе с теплом появилось странное чувство, что кто-то наблюдает за ними. Они поняли, что из камина доносился тихий шепот, который становился все громче. Вдруг огонь в камине вспыхнул, и друзья увидели, как в пламени мелькнуло лицо с горящими глазами. В этот момент дверь в гостиной захлопнулась. Шепот превратился в громкий смех. Из пламени стали вытягиваться длинные руки, покрытые ожогами. Один из друзей разбил стулом окно и попытался выбраться, но рука схватила его. Он закричал. Руки тянули его в камин. Огонь вспыхнул с новой силой, и друг исчез в пламени. Его крик внезапно оборвался. Второй путник выпрыгнул в окно и побежал прочь. Он больше никогда не возвращался туда, но каждый раз во сне он видит камин и лицо друга, который зовет его в гости.